Мам, она на меня так смотрела. Оля поежилась. Будто я мизинца ее не стою. Такая высокомерная, как царица. Я тебе говорила. Валентина Георгиевна, вздохнув, вытерла руки о фартук. Не твоего поля ягодка этот Сергей. Мам, ну что ты заладила? Мы же не в 18 столетии живем. Моего, не моего. Мы с Сережей любим друг друга и пожениться хотим. Ольга нахмурилась. У нас все серьезно, мам. Ну-ну, покачала головой мать. Тогда не жалуйся. С будущей свекровью тебе придется найти общий язык. Да и прогнуться придется. Не ровня вы с ее сыном. Мам, я же не с ней жить собираюсь, а с Сергеем. Зачем мне прогибаться и прочее? Ну-ну, глубокомысленно повторила Валентина Георгиевна. Ну-ну. Ольга, студентка первого курса, девочка из приличной, но не богатой семьи, в которой помимо нее воспитывались еще ее младшая сестра и брат, была идеалисткой. Симпатичная и веселая студентка-первокурсница, она влюбилась в студента третьего курса Сергея. Они оба жили в одном селе и учились до этого в одной школе. Правда, тогда Сергей не замечал Ольгу, худенькую девчонку-школьницу с огромными карими глазами и двумя тоненькими косичками. Перед выпускным Ольга решила изменить имидж. Пока одноклассницы просиживали в парикмахерских, определяясь с прическами и укладками, девушка сделала короткую стрижку, обрезав свои не слишком густые и не очень послушные волосы. Новый образ очень подошел девушке. Она преобразилась и как-то сразу повзрослела. «Оленька, ну зачем ты обрезала волосы перед выпускным?» Сплеснула руками мать. «Как же прическу делать будем?» «Мам, я уже ее сделала». Ольга повертелась перед Валентиной Георгиевной. «Не хочу быть как все, прилизанно торжественной». Именно благодаря новому образу Ольга и стала общаться с Сергеем. Студенты из их села обычно ехали на учебу в соседний город все вместе, большой дружной компанией, усаживаясь в электричку. «Я тебя не знаю. Ты точно из нашего села?» — спросил девушку студент-третьекурсник, улыбаясь. Он явно шутил, но в каждой шутке, как известно. «Точно, я Ольга Матвеева», — гордо вскинула голову та. «В политехнический поступила, на первый курс». «О, а я тебя не узнал. Я тоже в политехе учусь». Оказалось, что молодые люди не только учатся в одном вузе, но и живут в одном общежитии. Они часто пересекались, вместе ездили домой. Как-то незаметно между ними вспыхнуло настоящее чувство. Для Ольги это была первая любовь. Девушка окунулась в эти отношения с головой. Доводов разума и родителей она не слышала. «Оленька, тебе учиться надо. Ты же только на первом курсе», — говорила Валентина Георгиевна. «Рано тебе еще серьезные отношения заводить. Тем более Сергей твой из такой семьи». «Из какой семьи, мам? Он классный, и семья у него хорошая», — разводила руками Оля. «Семья хорошая, ты права. Да только не чита мы им, не ровня», — вздыхала женщина. «Сергей твой единственный сын обеспеченных родителей. Его отец, Николай Алексеевич, всю жизнь бригадиром в колхозе работает. Мать бухгалтер в конторе. Дом у них полная чаша, машина. А у нас что?» «А что у нас? Тоже прекрасный уютный дом. И работаете вы всю жизнь. Не голодаем». Ольга нахмурилась. «А машина, как известно, дело наживное». «Работаем, дочь, конечно, работаем. Да только я на птицефабрике всю жизнь, отец на ферме скотником. Да и дом наш уютный, всего лишь квартира в бараке на 4 семьи». «Мам, неужели это так важно? Мы любим друг друга, это самое главное. Ты будто в прошлом веке живешь».
Валентина Георгиевна только вздыхала. Она понимала, что дочь влюблена, и не понимает, что реальность не настолько радужна, как ей кажется. Родители Сергея, скорее всего, рассчитывали на несколько иную невесту для своего единственного сына. Валентина их знала. Всегда занятой и чем-то озабоченный Николай Алексеевич, который здоровался мимоходом, не замечая тех, кто оказывался с ним рядом. Но это еще ничего. А вот мать Сергея, Галина Кирилловна, знали у них в колхозе все. Во-первых, она была при хорошей и денежной по местным меркам должности. Во-вторых, женщина Галина Кирилловна слыла принципиальной, никому никаких поблажек не делала и высокомерной. С простыми смертными она общалась свысока, осознавая свое превосходство, держалась холодно и надменно. Такой женщине нужна была совершенно не такая невестка, как Ольга, и, скорее всего, она не станет этого скрывать. Так и получилось. Уже при первой встрече, когда Сергей привел любимую домой знакомиться с родителями, Ольга сполна ощутила радушие будущей свекрови. «Ольга, а кем работают ваши родители?» Галина Кирилловна прищурилась. Конечно, она знала, кем работают Валентина и Григорий Матвеевы, но подчеркнуть разницу в социальном статусе их семей возможности она не упустила. «И каково это – жить в бараке?» С показным сочувствием спросила она. «Никогда в жизни не была в таких местах». «Так приходите к нам в гости». Не сразу поняла девушка ее иронию. «Нет уж, спасибо, предпочитаю комфорт, да и контингент там такой», — хмыкнула женщина. Ольга покраснела. «Не стесняйтесь, берите конфеты». Галина Кирилловна смотрела на нее, хитро прищурившись. «Вы, наверное, и не пробовали таких. Это заграничные». «Мам, сколько можно?» Сергей, прекрасно понимая, что мать просто изощренно высмеивает его девушку, вспылил. Женщина презрительно улыбнулась. «Село!» – пробормотала она. Ольга поежилась. В глазах женщины не было и тени той улыбки, которая приклеилась, казалось, к ее лицу. «Мам, мы с Сережкой решили пожениться». Ольга танцевала, кружась по комнате. «Оль, ты на 2-м курсе, не забыла?» Валентина Георгиевна сплеснула руками. «Я беременна, мамуль, 2 месяца уже». Беззаботно пожала плечами девушка. Сергей сказал, что будем свадьбу играть. Он настоящий мужчина. Вряд ли его родителей обрадует это известие, хмыкнула женщина. Она, естественно, не ошиблась. Уже вечером к их дому подъехала серая «Волга» Николая Алексеевича. «Мы приехали решить возникшую проблему», заявила Галина Кирилловна, с опаской присаживаясь на краешек стула. «Я думаю, это в наших общих интересах». «Что значит решить? О свадьбе, что ли, договариваться будем?» Григорий Степанович достал из холодильника запотевшую бутылку водки. «За детей надо бы и 100 грамм, чтобы жили в мире». «Уберите это!» Галина Кирилловна брезгливо поморщилась. «Какая свадьба? Сережке еще учиться 2 года, а Ольге вашей и того больше. Ей же только 19 лет. Я правильно понимаю? Неужели в таком возрасте женятся, детей заводят? Или это предел мечтаний вашей дочери?» «Я родила Олю в 20 лет», тихо проговорила Валентина Георгиевна. Она уже понимала, к чему клонит непрошенная гостья. «И что, вам это в жизни сильно помогло?» Галина Кирилловна высокомерно взглянула на женщину, обвела презрительным взглядом дом, потрескавшаяся штукатурка и несвежая краска на стенах, старая обшарпанная мебель, выгоревшие занавески на окнах. «Давайте будем честными. Я не хочу своему сыну
такой вот жизни. Она красноречиво огляделась по сторонам. Он у нас единственный ребенок. Мы планировали для него несколько иное будущее. Коля, ну что ты молчишь? Посмотрела женщина на мужа. Ты права, Галочка, ты безусловно права. Закивал головой молчавший все это время Николай Алексеевич. И что же вы предлагаете? Это ведь ваш сын заделал нашей дочери ребенка, а теперь в кусты получается. Поднялся Григорий Степанович, глаза его метали молнии. Почему в кусты? Сережа не знает, что мы здесь. Этот разговор полностью наша инициатива. Вы, как родители, должны нас понять. Мы спасаем своего сына, его будущее. Я так понимаю, что срок у Ольги еще небольшой. У меня есть хорошая знакомая в областной гинекологии. Ей все сделают быстро и качественно, совсем безболезненно. И это совершенно безопасно. Поймите, риски минимальные. Зато Ольга сможет спокойно окончить вуз, а не зарывать свое будущее в грязных пеленках. Галина Кирилловна смотрела на родителей Ольги выжидающе. Мы готовы все оплатить и даже заплатить вам, так сказать, моральную компенсацию. Моральную компенсацию, говорите? Григорий Степанович ударил кулаком по столу. Галина Кирилловна подпрыгнула. Вон отсюда, чтоб духу вашего в моем доме не было. Пошли вон, я сказал. Это же и ваш внук тоже. А вы? Ну что же вы так реагируете? Мы же взрослые люди. Галина Кирилловна спешно подхватилась и попятилась к выходу. Коля, ну чего ты молчишь? А что тут скажешь? Все и так предельно ясно. Пожал плечами мужчина, выходя вслед за женой. Серая Волга уехала, а Валентина Георгиевна и Григорий Степанович еще долго сидели за столом и разговаривали. Да, не просто нам будет с такими сватами, покачал головой мужчина. Не повезло Ольге, намучается еще с этой семейкой. Это ее выбор, пожала плечами женщина, но легкой и беззаботной ее жизнь точно не будет. Сергей и Ольга об этой встрече родителей так и не узнали. Они были уверены, что уже достаточно взрослые и могут сами распоряжаться своей жизнью. Спустя 2 месяца молодые люди поженились. Не было белого платья в пол, цветов и ресторана, как мечтала Ольга. Родители жениха сказали, что денег на свадьбу не дадут. Мол, сами затеяли, сами и расхлебывайте, взрослые уже. У родителей Ольги денег на свадьбу дочери просто не было. Сергей с Ольгой расписались и устроили вечеринку в общежитии. Все прошло весело, и, что немаловажно, не потребовало больших финансовых вложений. Молодые были счастливы. Сергей и Ольга теперь жили вместе в одной комнате общежития, которую им выделили как молодой семье. После пар они вместе готовили ужин, готовились к занятиям. Сергей время от времени подрабатывал грузчиком на местной мебельной фабрике. Они любили друг друга и понимали с полуслова. Однако, чем ближе был срок рождения ребенка, тем больше волновалась и нервничала Ольга. Они так и не определились, что будут делать дальше. «Сереж, может, мне академический отпуск на год взять?» Задумчиво проговорила молодая женщина. «Мы по-другому не выкрутимся». «В принципе, идея неплохая, но так ты теряешь год», – пожимал плечами парень. «А как я его не теряю? Ходить на пары с младенцем – тот еще вариант. А куда я его дену? Мои родители работают, твои тоже. Да и не захочет Галина Кирилловна нянчиться с внуком. Она нам четко дала понять свою позицию». «Оль, я не знаю. Ты же мать, ты и думай, как лучше будет», – отмахнулся мужчина. «Я учу, не мешай, у меня экзамен послезавтра».
А у меня завтра зачет по физике. Я совсем ничего выучить не могу. Никак не сосредоточусь. Вздохнула Ольга. Она родила в июне, едва сдав сессию. На каникулы молодые родители и их новорожденная малышка Арина поехали к Олиной бабушке. Старушка жила в том же селе, где они сами. Оля и Сергей решили, что это будет идеальный вариант. В двухкомнатном доме Ольги им места явно не хватало, а родители Сергея не горели желанием их приютить на лето. Дом Татьяны Матвеевны располагался на краю села. За ним лиственный лес, свежий воздух и живописная природа. Дом был ветхим, без удобств, но уютным и светлым. Бабушка с радостью встретила Олю и Сергея, выделила им комнату. Молодые люди старались помочь старушке на огороде и по дому. Та с удовольствием нянчила правнучку. Казалось, жизнь налаживается. Молодые родители с малышкой ходили в гости к Валентине Георгиевне и Григорию Степановичу. Здесь их принимали радушно и приветливо. Несмотря на то, что отношения между сватами оставались напряженными, семьи по-прежнему не общались друг с другом. Сергея родители Оли приняли как родного. Молодой человек был воспитанный, целеустремленный, любил и жалел их дочь, а та его. Что еще надо? Галине Кирилловне и Николаю Алексеевичу молодые люди в гости ходили реже. Свекровь по-прежнему не принимала выбор сына, хотя к внучке относилась с нежностью и даже любовью. Она долго рассматривала малышку в их первую встречу и решила, что Арина очень похожа на Сергея в глубоком детстве. После этого Галина Кирилловна даже иногда гуляла с внучкой, брала коляску и чинно прохаживалась в местном парке. Коляску, кстати, тоже подарила она. Ольга решила не брать академку. Она перевелась на заочное отделение. Другого варианта молодые люди не видели. Однако жить в общежитии теперь они не могли. Пришлось снимать квартиру. Сессию Оля сдавала напряженно, с трудом чередуя дежурство около дочери с мужем. Сергей окончил 5-й курс, и его уже ждала неплохая должность под руководством отца. «Ты же все равно на заочном учишься. Будем жить дома», – постановил он. Все бы хорошо, только зимой ушла из жизни Татьяна Матвеевна, а в ее дом переехала Олина двоюродная сестра с семьей. Та жила около бабушки и помогала ей. Вот и получила жилье по наследству. Конечно, это было справедливо. Однако теперь оставался только один вариант – ехать к родителям Сергея. Избежать этого Ольга никак не могла. Денег на свое жилье у них не было, а снимать квартиру в селе, когда свекры жили в большом доме на 5 комнат, было как-то нерационально. Жизнь в доме свекрови оказалась именно такой, какой ее себе и представляла Ольга. «Не нужно трогать эти чашки. Это настоящий чешский фарфор для особых случаев», сквозь зубы цедила Галина Кирилловна, увидев, из чего пьет чай невестка. «Простите, я не знала», — оправдывалась Оля. «Я и не сомневалась», — хмыкнула женщина. «А что, печенья к чаю нет?» Она брезгливо рассматривала гору оладий на тарелке. «Есть, конечно, но я решила, что оладушки к чаю лучше». «Тебе лучше, ты и ешь. Мы такого жирного не едим, тем более на ночь». И так далее, и тому подобное. Оля неправильно мыла посуду и пол, не так застилала постель, не умела готовить и накрывать на стол. Этого невестка действительно не умела. В ее семье стол накрывали обычно, без изысков, в виде подставленных тарелок и ножей с десертными вилками. Однако все это было цветочками по сравнению с тем, какой неумелой и нерадивой матерью она была в глазах свекрови.
Не носи ребенка постоянно на руках, пусть сама ходит, привыкнет же, говорила Галина Кирилловна. Почаще на горшок Арину высаживай, ей уже год, пора привыкать, а ты все в подгузники ее одеваешь. Оля неправильно кормила дочь, не те сказки читала, не такие игрушки покупала. «Сереж, я уже не могу», — жаловалась молодая женщина мужу. «Твоя мать ко всему придирается. Я чувствую себя просто бездарной матерью». «Оль, по сути, она права. У нее опыта больше, чем у тебя. А ты не спорь, прислушивайся, благодари. Так и подружитесь», — говорил Сергей. В последнее время он мало времени проводил с семьей. Новая должность требовала его постоянного присутствия и внимания. «Давай уедем, Сереж. Лучше в съемной квартире жить». «Оль, не выдумывай. Я с отцом на работу машиной езжу. В доме у нас своя комната, все условия. Зачем усложнять себе жизнь? Просто не перечь матери. Она этого не любит. Все наладится». Обнимал он жену. Оля грустно кивала. Конечно, муж прав. Да только легче от этого ей не становилось. Время шло. Ольга продолжала учиться и ездить на сессии. Окончила 4-й курс. Девушка собиралась выходить на работу, как вдруг в семью пришла беда. «Здравствуйте, это Голицыны?» Сухо осведомился незнакомый голос в телефонной трубке. «Да, это Голицыны. Что вы хотели?» Руки и у Ольги почему-то предательски задрожали, и она присела на стул. Арина тянула ее за подол платья, они собирались гулять. «Ваш муж попал в аварию. К сожалению, спасти его не удалось». Телефон выскользнул из рук молодой женщины. Она закричала так, что Галина Кирилловна пулей выскочила из кухни, подбежала к невестке. «Что? Что случилось?» Тормошила она ее. Ольга указала ей на трубку телефона, откуда доносилось чье-то «Алло, алло». «Что случилось?» Повторила женщина в трубку. Голицын Николай Алексеевич скончался на месте. Травмы, несовместимые с жизнью. Голицын Сергей Николаевич доставлен в областную больницу. Его оперируют. Водитель «Волги» не справился с управлением, и машина выскочила на встречную полосу. Крепитесь. Ольга с жалостью смотрела на свекровь. На ее глазах та из «Железной леди» превратилась в жалкую старуху. На похоронах свекра Галина Кирилловна рыдала без остановки, несколько раз теряла сознание. Как оказалось, муж был для свекрови не только гарантом ее финансовой независимости, но и глубоко любимым человеком, без поддержки которого она просто сломалась. «Нужно жить дальше», — уговаривала свекровь Ольга, отпаивая чаем с мятой. «Нам еще сережку вытягивать». «Я не хочу жить, Оленька, не хочу», — заливалась слезами женщина. Ольга не могла поверить, что это та же Галина Кирилловна, которая ругала ее за неправильно расставленные на столе тарелки. Женщина совсем опустила руки, она собирала волосы в унылый хвост, а не укладывала, как обычно, в пышную прическу. Бродила по дому в старом застиранном халате, чего до этого никогда себе не позволяла. Даже с работы хотела уволиться, но Ольга уговорила ее повременить и пока взять отпуск. «Мне все равно», – тихо сказала свекровь, но совету невестки последовало. По вечерам Галина Кирилловна рассматривала старые семейные фотографии и вытирала слезы. Даже общение с внучкой не возвращало ее к жизни. Ольга разрывалась между дочерью, свекровью и мужем. Последний находился в критическом состоянии. Операция помогла частично. Мужчине нужно было дорогостоящее обследование и лечение в столичной клинике. Ни денег, ни связей у Ольги не было. Свекровь же от проблем просто самоустранилась. Она погрязла в воспоминаниях и собственном горе. «Оль,
Нам нужно развестись», – тихо проговорил Сергей при очередном посещении жены. «Зачем тебе инвалид? Ты молодая, найдешь себе нормального мужа». «Не выдумывай, ты встанешь на ноги, я тебе обещаю». Ольга уверенно улыбнулась. Выйдя из палаты, девушка дала волю слезам. Она не могла позволить, чтобы ее молодой красивый муж остался инвалидом. Придя домой, она громко сказала: «Галина Кирилловна, нам нужно поговорить». Ольга практически вырвала альбом из рук свекрови. «Что ты себе позволяешь?» В голосе женщины прозвучали давно забытые надменные нотки. Ольга даже обрадовалась. «Вы эгоистка!» — кричала она. «Вы ни о ком не думаете, кроме себя». «Как ты смеешь на меня кричать в моем доме?» Галина Кирилловна не на шутку разозлилась. Ольга ехидно рассмеялась ей в лицо. «Вы ведь не думаете о том, что Сергей останется инвалидом и будет прикован к коляске всю жизнь? Не думаете о том, что будет с нами, с его дочерью и женой? По-вашему, я прекрасно подхожу на роль сиделки? А я не хочу так жить. Я хочу здорового мужа. А вам на сына наплевать. У вас свое собственное горе. Вам нравится им упиваться». «Не смей так говорить. Мне не все равно, что будет с Сережкой. Я люблю его. Он мой сын». Задыхалась от злости Галина Кирилловна. Ольга была довольна. Впервые за прошедшие 2 недели у нее получилось вывести свекровь на какие-то эмоции, помимо бесконечной апатии и грусти. Сергею нужно обследоваться и лечиться в Москве. Скорее всего, нужно будет делать еще одну операцию. Только в этом случае он будет ходить, а вы закрылись в своем горе. Николая Алексеевича уже не вернуть, а сына никто, кроме вас, не в силах спасти. Галина Кирилловна будто очнулась от долгого сна. В тот же вечер она обзвонила всех своих знакомых в столице. Среди ее одноклассников оказался двоюродный брат главврача нужной им клиники. Галина Кирилловна сняла со счетов все деньги. Ольга отдала их сбережения, что копились на квартиру. Валентина Георгиевна и Григорий Степанович продали 2 бычков. Уже спустя несколько дней Сергею сделали необходимую операцию. «Сереж, давай еще несколько шажочков. Давай, не ленись». Мужчина, опираясь на руку жены, аккуратно передвигался по двору. Ольга подбадривала мужа, ласково улыбаясь. Шаг за шагом Сергей медленно двигался вперед, к выздоровлению. Галина Кирилловна только вошла во двор, забрав из детского сада Арину. Она внезапно залюбовалась молодой парой. Сколько любви и нежности в их глазах, смотрящих друг на друга. Молодые люди даже не заметили, что уже не одни. «Папочка, а я тебе рисунок нарисовала, чтобы ты побыстрее выздоравливал». Арина бросилась к родителям, показывая им альбомный листок. «Красота неописуемая», – рассмеялся мужчина. «А где же здесь я?» «Ты что, не понимаешь? Вот же, самый высокий и большой. А возле тебя вот мама, а вот я. Мы все держимся за руки». Девочка показала пальцем на разноцветные фигурки. «А это моя сестричка, Катенька. Она совсем еще крошка». Девочка указала на самую маленькую фигурку. Сергей замер. Вместе с ним замерла и Галина Кирилловна, наливающая всем чай. «Какая сестричка?» – спросил мужчина, удивленно глядя на жену. Оля развела руками. «Я сама буквально вчера узнала, что беременна. Только собиралась вам рассказать. Я понятия не имею, откуда об этом знает Арина». «А я просто очень-очень хочу сестричку или братика», – улыбнулась Арина. «Я Деду Морозу загадывала это желание, зубной фее. Не знаю, кто первый его выполнил». «Наверное, мы с мамой.
– рассмеялся Сергей, нежно обнимая жену. «Я люблю тебя», – прошептал он ей. Вечером, уже укладываясь спать, Галина Кирилловна улыбнулась своему мужу, который смотрел на нее с фотографией на прикроватном столике. «У нас с тобой будет еще одна внучка или внук. Дорогой, ты был прав. Ольга – идеальная жена для нашего сына, а я все считала, что она ему не ровня. Счастье-то не в этом», – прошептала она, обращаясь к нему. Женщина часто делилась с мужем переживаниями и рассказывала о том, что с ней произошло за день. «А ведь я тоже тебе была неровня, сирота, без роду, племени, а прожили всю жизнь душа в душу. Если бы не Ольга, пропал бы Сергей, да и я бы, наверное, пропала. Вот вам и неровня». Дом погрузился во тьму, спала, обняв любимого Мишку Аришка. Спали, обняв друг друга Сергей и Ольга. Спала Галина Кирилловна, улыбаясь чему-то во сне. Ночь укрыла все вокруг бархатным покрывалом, оставив позади дневные заботы и переживания. Завтра обязательно будет новый день. Он принесет новые хлопоты и радости, новые шаги и открытия, откроет новую страницу. Жизнь снова делала еще один виток. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.